Всех приветствую, друзья мои. Сегодня у нас очередное путешествие. Хочу 3 места объехать. Первая мельница у нас стояла вот там. И дом мельника. Все распахали, хожу по берегу. Смотрю, что есть, смотрите. Ну это, судя по гайкам, что-то современное. Железо. Сейчас здесь пробегусь, посмотрю. Тут заливчик был, до туда схожу и поедем дальше на старое урочище. Сегодня жарко у нас, лето пришло, замечательно. Хожу по обрывам. Посмотрим, что сегодня найдем. Вот здесь стояла малая мельница, переправа. Здесь мы с вами в тот год ходили с металлоискателем, помните, я здесь по воде монеты собирал. И вот здесь тракторами ее всю сравняли, потому что каждый год мосты перестраивали, его сносили, когда предприятие здесь торфяное было. И вот все разравнивали. И вот на этом месте стоял дом. Здесь дом и 3 сарая. Что нам это говорит? Кирпичики. Видите, тут все разровнено. И вот она. Вот она, друзья мои. А что это у нас? Это у нас деньга, походу, да? Так, пойдемте к речке спустимся. Что-то у меня сфинкс плохо отключается. Сфинкс плохо отключается. Пойдемте. Вот здесь они, видите, они везде переправы делали. И ездили. Я даже не знаю, смогу ли я к речке спуститься. Здесь мост развалится, когда придется вот здесь вброд плавать. Видите, ну как тут выйдешь? Мне кажется, тут вообще не выйдешь. Здесь ужасный подъезд. Ну, летом-то, да, летом, может, подсохнет. Пойдемте. Здесь мы с вами ходили. Вот здесь мельница стояла, в этом месте. Мельница богатая была. Монет куча, но все. Они тракторами здесь все эти дамбы поднимали, крутили, вертели здесь. Я даже не знаю, как подойти, как бы меня не засосало. Мою монеточку. Вода, я бы не сказал, что холодная. Так, да, деньга-то у нас 60 какой сегодня в рваных штанах. Жарко у нас, не знаю, что надеть, блин. 36-й год, деньга. 1736 год. Замечательно. Трава уже по пояс у нас. Здесь монеты есть, там поглубже идет. Но у меня нету подводных наушников. Металлоискатель начинает скрывать. Я сигналы не слышу. Вот подводные наушники бы. Здесь еще монеты есть. Но мы летом с вами здесь полазим. По этой переправе. Да, выехать здесь, я не знаю, что тут утонешь сразу. Оттуда, если переплывать. Летом разве что пробовать. На квадрес попробуем. Все, ищем дальше. Сейчас я здесь пообхожу. Местечко это. И едем туда дальше на деревню. Да, всю мельницу они запахали. Такая мельница тут богатая. Дом стоял мельника, мельница стояла и 3 хоздвора. Ну, сарайки по старым картам. Все, ищем. Сейчас я здесь положу. Может, в отвалах что-нибудь зацеплю. А может, не зацеплю. Вон, видите. Вот они, дом мельника остался где. Кирпичики одни. Сейчас я здесь и отвалы положу. Может, пока травы нету, что-нибудь еще зацеплю. Между прочим, хожу на 5 килогерцах. Пойдемте покажу. Мультичастоты здесь от травы все шабарчит. Неудобно. А 5 килогерц они, конечно, бестолковые. В плане, что и железо, и цветнину, все цветнину бьет. Но монеты, слышно, короткий сигнал. Сейчас я эти все буераки здесь облажу. Доедем дальше. Вот они наверху. 2 фундаментных камня лежат от дома мельника. И здесь насыпали, тут сотки ходили. Это, конечно, все монеты они закопали. Все интересное закопали. Тут каждый год они рыхлили.
Дорога была только до этой стороны, по старинным картам. На ту сторону уже не ездили они. Хотя, может, ездили, но здесь мельница стояла, до сюда доезжали. Там обрыв. Вот здесь он стоял дом. Интересно. Вот еще монета. Только она вся в окислах. Надо ее отмачивать даже. Не поддается чистке. Звучало хорошо. Я ее дома брошу и отмокнет. Монетос. Любопытно. Там у них обрыв такой здоровенный. Там тоже яма. Что-то стояло наверху. С утра выезжал, было 28 градусов. Жарко, блин. Поеду сейчас в лес. Смотри, ничего нашел. Ось какая-то. Выпак копать, что ли? Ну, она, походу, длинная. Вот это да. Сейчас попробую раскопать. Ну что, вам показать, как я ее выкапываю? Ой, у нее конца и края нету. У меня болгарка есть на всякий случай. Если что, мы ее с вами распилим, да? Так, сначала надо убрать дерн. Первым делом. Опа-ма. Она даже не шевелится. Есть предположение, что это ось трактора, что ли? Толстая зараза. Что делать? Не знаю. Мне же ее все равно не увезти. Выкопать и спрятать предлагают в комментариях. Ну, давайте выкопаем и спрячем. Не поднять ли ее? У меня так-то болгарка есть, может, распилим? Так. Смертельный номер. Ебаный в рот. Панский городок. Вот это да. У нее ни конца, ни края нету. Так. Становая тяга, блин. Ё-моё! Вы посмотрите. Я уже свой клад сегодня нашел. Полностью железная. Если на две части ее распилить, она в кузов мне влезет. Поступило татарское предложение распилить ее на две части. Попробовать. У меня два круга есть и две. Блин, она толстая, ребята. Здесь вообще круг какой-то. Ой, круг квадрат идет. Здесь сужается и на балдажник. И она полностью железная. Тяжелая. Так, что это делать-то? Спрятать ее, что ли? Здесь в колее. Или распилить на две части. Как думаете?
цельно, еле достал ее. Да, надо идти за квадроциклом, как бы дождя не было. Пойду за квадриком и будем пилить. Или не будем. С собой таскать-то неохота. Давайте распилим и спрячем. А на обратном пути я заберу. И все. Там эта штука, рядом еще что-то. В куче здесь лежит. Копаем. Ого, втулка от гигантской кареты. Гигантская шпонка. Нифига себе. Берем. Второй уже появляется. Итак, друзья мои, мною было принято решение ехать дальше. Потом мы эту железяку заберем. Ой, квас термоядерный. Заберем железяку эту на обратном пути. Едем дальше в деревне. Потому что я там сейчас зависну с этой железякой. Все равно здесь возвращаться и ее попилим. Попробуем забрать. Части на 2 или на 3 распилим. Если получится. Поедем дальше. Здесь красотень. Все, сейчас попью чайку и сваливаем. Приехал на другую деревню. На самое начало стал тот первый дом. И сейчас туда пойдем. Травы дофига. Сигналы есть. Но пока какие-то шляпные. Ходим на 5 килогерцах сегодня. Экспериментирую все. Пока время есть. По траве. Посмотрю, как пробивают. Там у реки походил. Ну, далеко от деревни. Метров здесь сколько? 300, наверное. Какой? Ну да. Сама деревня. Вот дома стояли. А здесь у них хоздворы. Иду и сигнальчик. Опанька. Пятачок походу. Да, 5 копеек. Секунду. 1871 год. Как показать? 5 копеек, 1871 год. Вот это да. Штаны уже выкинуть надо, и все жалко. Тоже надо чистить здесь. Грязно. Но пятачок виднеется. 5 копеек медного, не, российского нет. 1871. Нормально. Нормально, да, травы дофига. Походил там у речечки. Где-то там клад спрятан, не могу найти. Ладно, сейчас здесь погуляю, да дальше поеду. 2 велосипеда валяются. Вот это да. Немецкие, наверное, еще. Оп. И увезти не на чем. Безобразие. Мне еще стой воевать. Осью. Я не знаю, как ее пилить буду. Там она цельнометаллическая оболочка. Здесь крутанемся. Нормально. Но монет нету. Горшок. Но без монет выкопал. Чугуняка. Заберем. Шел квадроцикл на поесть. Пообедать немножко. И сигнал идет, смотри. Знаете, что это такое? Это называется светец. Раньше избы русские им отапливали. Здесь крючок был, вбивался. И сюда лучину вставляли. Или так. Светец. И лучина горела. Освещала дома. Музейный экспонат, но брать мы его не будем. Может, как-нибудь в следующий раз. Так, сейчас я перекушу. И поедем дальше на следующую деревню. Хочется все объехать, посмотреть. Еду на следующую деревню.
Здесь проезжая, лес вырубили за зиму. Такой шикарный лес тут стоял. Зимой все вырвали. Нифига себе. Вот это номер. Столько леса выдернули. Красотень. Сейчас еще на одну деревушку съедем, лесную. Приехал еще на одну деревню. Мы здесь с вами копали. Кто помнит, давно на канале. Здесь было спахано в тот год. Нынче не пашут. Эквинокс я оставил. Думаю, дайте схожу с ванквишем. Здесь Юлька руб нашла. Помните, год назад? По-моему, да, в тот год. Здесь она на этом подвале. Я думаю, сейчас пробегу здесь со снайперкой. Погуляю здесь по подвалам. Только вышел, ребята, вы не поверите. Только вышел. Медаль. Вот это да. Снайперкой зацепил. За победу над Японией. Японию еще мы, оказывается, победили. 3 сентября 45 год. Вот это да. Не зря заехал. Только включил первый сигнал сразу же. Ну чудеса, не чудеса. Здесь мы ходили. Тут я все излазил. Вон там вот этого столба с бруя, видать, там столько конины навалено. Интересно, сейчас здесь покажу и туда прогуляюсь по подвальчикам. Чисто по снайперку надел, по подвалам полазить. Все, удачи опять. Улыбнулась дяде Диме. Лайчик чпок. Подписочку не забываем оформляться. И все. Ладно, сейчас здесь погуляю. Еще 2 часа дня, ну жарко. Ну замечательно, жаркости не ломит. Лучше, чем холод. Хотя на копе лучше холод, чем жара. Мошкара появилась, кусается. Странные гильзы валяются. Непонятно. ЗТМ 182845. Какие-то циферки. Мелкокалиберное ружье. Интересно. Вот здесь мы-то руб подняли. Серебряный, царский. Юлька нашла тогда. Монет на этом подвале нету. Конина только одна лежит. И все. С ванквишем непривычно. Я с ним редко хожу. Такой интересный прибор. Меня постоянно в комментариях спрашивают: ты почему топоры не забираешь? Просто иногда таскать неохота. Опять топор хорошенький. Ну этот заберем. Квадроцикл рядом, так брошу в сумку. Ух, жара, блин. Разыгралась. Вот ставни еще остались, петля висит. Я в этой воротине тогда целую сбрую нашел. Собирал я эти конины, собирал. Целый карман набрал. Плюнул тогда, ну его нафиг. Еще, смотрите, осталось. Не все тогда собрал. Интересно. Погода, конечно, шикардос. Мошки уже достают. Жара. Травы по колено. Но красотень. Здесь у нас опять склад конины. Такая конина-то здоровенная. Толстая. 2 видов. В одной яме все лежит здесь. Все звенит. Я знаю, надо ли они мне. А вы собираете эту конину? Что с ней делаете? Я в цвет медь выбрасываю. Целый склад. Вот это да. Жарковато. Хорошо. У меня костюм такой от мушки. Все равно жарко в нем. По всей деревушке орудия труда раскиданы. Серпы. Штуки 3 уже нашел. Звенят как хорошо.
Да, с ванквишем непривычно, конечно, не информативно. Ну, не то, что информативно, можно, наверное, не привык я просто. Надо привыкать. Так, выезжаем. Сейчас буду думать, что с той железякой делать. Здесь что у нас? Сегодня монет не так много. Все, у нас сезон закончился. Будет сейчас мало монет. Но зато каких? Цари, Екатерина, победа над Японией. 3 сентября я календарь переверну. И снова 3 сентября. Ну и конины целая куча. Все, переодеваюсь, едем. Сейчас думаю, что той железякой делать, пилить, наверное, будем. Попробуем, по крайней мере, если распилю нет, спрячем, с тележкой потом приеду. Уезжаем отсюда. Ну, я тут 2 подвала всего прошел. Тут на целый день тратить. Приехали. Берем палочку. Идем замерять кофр. Сколько у нас. На сколько частей будем пробовать пилить. Желательно бы на 2, конечно. Примерно вот так. Такие я засуну. Пойдемте мерять. Ёлка, она здорова же она. Сколь же она здорова. Так, раз. Ух ты, чуть-чуть. Но мы знаете, как сделаем. Мы примерно вот здесь ее распилим. И у нас на 2 части, я думаю, засунем. Все, начинаю пилить. Ну что, приступим. Ха-ха, нереально, друзья мои. Нереально. Придется прятать. Хо-хо-хо. Спрячу. И с тележкой потом увезу. Приеду сюда. Ну, по пути поеду и приеду. Ну, каламаны, ну куда вы, что не распилить меня? Нереально. Ё-моё! Зараза, она неподъемная. Все, выбираемся отсюда. Все, железяку спрятал в ров. С дороги ее не видно. Завтра, послезавтра приеду с тачечкой, вывезу. Нереально. Все, на этом все. Лайки и комментарии. Всем пока, удачи. Выезжаю домой. Мост опасно еще. Через него надо проехать. На сегодня все. Всем удачных выходных, приятных.
И отличных. Увидимся.